В этом видео я расскажу вам о перспективах компании ММК и поделюсь с вами, как прошел день инвестора в этой компании. Друзья, всем привет! Рад, что вы снова заглянули на мой канал. И не будем терять ваше драгоценное время, сразу же переходим к теме видео. 7 числа у компании ММК прошел день инвестора. Поясню тем, кто не знает, что это такое. Это такое мероприятие, на котором компания проводит презентацию своей деятельности миноритарным инвесторам, то есть людям, которые являются владельцами незначительного пакета ценных бумаг и не могут получить доступ на собрание акционеров. И на этом мероприятии было выделено две основные темы. Это политика ESG и перспективы капиталовложений. ESG – это совокупность характеристик управления компанией, при котором достигается решение экологических, социальных и управленческих проблем. Компания ММК активно работает над сокращением выбросов и планирует до 2025 года вывести Магнитогорск в число зеленых городов России. Так планируется сократить выбросы оксида азота на 0,5 единицы, диоксида серы на 0,3 единицы и пыли на 0,7. Также была разработана программа по сокращению выбросов углекислого газа до 1,8 тонны при помощи новых коксовых батарей, доменной печи и мероприятий по энергосбережению. Особое внимание было уделено использованию сингаза в производстве, а также в целом переходу с природного газа на водород, что может сократить выбросы углекислого газа на 11,6 миллиона тонн в год или сохранить для компании 638 миллионов долларов за счет снижения издержек. В повестке ESG обсуждалась и безопасность сотрудников LTFER. Эта аббревиатура означает частоту травм с временной потерей трудоспособности, количество травм с временной потерей трудоспособности на рабочем месте на 1 миллион отработанных часов. И в безопасности компания также достигла серьезных результатов на фоне активного внедрения IT-технологий и проведения специализированных мероприятий. ESG рейтинг компании в 2021 году был повышен FTSE Russell до тройки из 5 возможных, то есть плюс 30% год к году, что довольно много для сталелитейной индустрии. Другим значимым заявлением компании стало повышение прогноза среднегодового показателя капиталовложений на период с 2022 года по 2025 год с 950 миллионов долларов до 1 миллиарда 250 миллионов, из которых 60% формируют проекты экологической направленности. И отмечу, что из добавленной суммы в 300 миллионов долларов 173 миллиона будут направлены на компенсацию курсовых разниц, корректировку стоимости согласно проектной документации, ускорение реализации проекта, а 127 миллионов на новые проекты. Они будут включать в себя новый комплекс по производству жести и оцинкованного проката, введение новых коксовых батарей, доменной печи и паровой турбинной электростанции во воздухоразделительной установке. Так, доменная печь обойдется компании в 1 миллиард 75 миллионов долларов со среднегодовым эффектом на EBITDA в 135 миллионов долларов, а комплекс МНЛЗ в 550 миллионов с эффектом на EBITDA в 185 миллионов долларов. ММК также активно поддерживает позиции на рынке премиальной продукции Российской Федерации, где его доля составляет 30%. Компания планирует нарастить на производство в 2022 году аж на 4% до 12,3 миллиона тонн, что позволит обеспечить 50% портфеля продаж. Качество продукции ММК позволило им в 2021 году сгенерировать дополнительные 15 миллионов долларов на EBITDA. На дне инвестора также было сказано несколько слов о турецком активе ММК, который в ноябре выпустит 80 тысяч тонн стали, а в декабре планирует достижение в 100 тысяч тонн. В целом, компания ориентируется на выплавку более чем 1 миллиона тонн стали в 2022 году, что может существенно улучшить финансовые показатели. Мое мнение относительно перспектив компании ММК по итогам Дня инвестора остается прежним.
Я считаю компанию привлекательной, в том числе в плане дивидендов. По моей оценке, в следующем году, ввиду наращивания объемов и сохранения благоприятной ценовой конъюнктуры, а также отставания по дивидендной доходности от Северстали и НЛМК, компания может продемонстрировать двузначную годовую дивидендную доходность в размере 13,4% при достижении целевой цены, а целевая цена составляет 87 рублей на акцию. Также я считаю, что росту дивидендной доходности также будет способствовать увеличение дополнительного эффекта от EBITDA из-за модернизации производства, который по оценкам компании может составить 750 миллионов долларов. И отдельно хочу отметить, что чистый долг ММК по итогам третьего квартала 2021 года составил 131 миллион долларов, а долговая нагрузка находится практически на нулевом уровне – 0,4, что является одним из самых низких показателей не только среди российских компаний, но и мировых. И это обеспечивает ММК существенный запас прочности для успешной реализации заявленной стратегии по дивидендам. И на этом, друзья, если вам было полезно и интересна эта информация, то поставьте мне лайк и не забудьте подписаться на мой канал. Увидимся с вами на следующей неделе. Всем пока!